Этот премиум-комплекс находится прямо в лесу. Название скажу в конце. Зальцовский бор, берег Оби, сосны река, территория бора особо охраняемый природный объект. Значит, здесь ничего не построят больше никогда. Здесь всего 13 домов от 6 до 11 этажей. А в 2017 году комплекс получил награду Urban Awards за лучший премиум-класс в регионе. Здесь есть своя набережная, свой песчаный пляж, пристань для яхт и катеров. И даже частный сад с бассейном и английским. Квартиры начинаются от 50 квадратов. Везде панорамное остекление и свободные планировки. А главное, шикарные виды. Стоимость начинается от 12 миллионов, а комплекс называется Flora и Fauna. Чтобы узнать подробнее по проекту, напиши плюс в комментариях.